Катюша строит домик на Балтийском море. Такая крепость. Крепость. Вот такая. А воду мы туда наливаем. И вода вся уходит. Вот такое Балтийское море. Сегодня штормит. И люди мало купаются. Да, Катюша? Так, мы здесь купаем. Давай делать что-нибудь, птичка. Тут потом с птичкой что-то сделаем. Вот, Катюша отдыхает. Вот, правильно. Птичка. Получилась птичка. Так, прихлопнем. Вот. Убираем. И птичка. Просто красота. Обязательно выезжайте куда-нибудь, выходите из дома, загорайте, играйте. Обязательно нужно быть на свежем воздухе. Да, Катя? Что-то упало? Да. Ну ничего, будем опять строить. Вот такое море. А там песочек и такие заборчики на пляже, чтобы от ветра прятаться. А это такое море. Море.